С Новым годом, дорогие друзья! Наступающий Новый год – это год свиньи по китайскому календарю. Поэтому мы сделали основой нашего спектакля сказку о трех поросятах. Стихотворение Юлии Кима, которое называется «Новогодняя хрю-хрю», есть строфа. А мы под громкое хрю-хрю забудем всякую херню и воспарим, и будет нам не страшен серый волк. Мы сейчас покажем свою версию этой истории. В некотором царстве, в некотором лесу, гарстве жил-был одинокий волк. Хорошо жил. Люблю я вечерком кофейку с французским коньяком Арарат. Принять на грудь. Хорошо-то как расслабиться. А то как-то себя почувствовал неважно. А сейчас даже неплохо. Еще я люблю, кроме французского коньяка Арарат, пышных блондинок. Но что-то их не видно на горизонте. Это меня немножко огорчает. Кто там? Кто там? Кто там? Мне мама не разрешала пускать незнакомых. Что это такое? Что за шум устроили? Ну заходите, девушки. Конфетки возьмите, конфетки. Очень шумные девушки, надо еще кофейку с макаронами. Выражай! Что это там такое? Что там происходит? Что такое? Как упустит.
знала, что мы встретим такого. Слушайте, прекрасного. Так, волка. Ой-ой-ой. Хрю-хрю, хрю-хрю. Ой, ты посмотри, вы только посмотри. Я кошерный волк. Поэтому я вас не могу тронуть. Да что ты говоришь? Да, я кошерный. О, девки, слышишь? Он кошерный. Знаете, где я живу? В лесу. Серый волк. Кошерный который. Плохой, где хороший? Сексуально нас я вот пишу, ты испекаторный. Харазмент, устраивает. Жалобу забавил. Усирает! Испекаторный Нью-Йорк. Пошли. Плохой. Да, не буду наручники. Мету. Все, вот так взяли злодея. Чтоб больше не голова. Вон, Ушел цыплята. Вы не виноваты? Не виноваты. Не виновата я? Не виноваты. Вы хорошие дети.
делать. Очень хорошие девочки. Мы любим хороших мальчиков. Да. А таких, как Волк, какое коварство, девушки, а? Три маленьких поросенка глядели ему вслед и радовались, что они так ловко проучили злого разбойника. Никакой на свете зверь не откроет эту дверь. Хитрый, страшный, страшный зверь не откроет эту дверь. Хоть полсвета обойдешь, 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 лучше дома не найдешь, не найдешь, да. Вот из леса никогда, никогда, никогда не вернется к нам сюда, к нам сюда, да. С этих пор братья стали дружно жить все вместе под одной крышей. Нам не страшен серый волк, серый волк, серый волк, где ты ходишь, глупый волк, старый страшный волк. Сказка ложь, да в ней намек, добрым молодцам урок.